Что можешь включить? Что можешь включить? А, свет. Тут блоки. Так, а мы куда поехали? Так, наверное, надо налево, наверное. Ну, я не знаю здесь проехать где. Так я же здесь не ездил. А, на свалку туда по прямой. Там же прямо, да? Налево, да? Мне кажется, вот это. Или не это? А, ну да, вот. Да? Налево? Может, поедем, доедем? Доедем, посмотрим. Ну, давай. Что, мы разворачиваемся? О, стой, так. А? Ты хочешь на мотоцикле? Ну, давай. Давай поменяемся. Ой, какая баржа. Так, как тут? Что говоришь?